Добрый вечер, хайрлы кич, всем подписчикам, слушателям, зрителям канала Татар Шураса. Мы сегодня будем беседовать с нашим дорогим другом, соратником, братом, руководителем комитета Башкирского национального движения за рубежом Русланом Габбасовым. Надеюсь, что будет очень интересный разговор и продуктивный. Руслан, добрый вечер. Салам алейкум. Валейкум ассалам, уважаемый Булат. Здравствуйте все дорогие подписчики и кто сейчас зрители, смотрит нас. Буду рад пообщаться. Давно хотел с тобой, если можно на ты, да, Булат, пообщаться. И, конечно же, готов отвечать на все твои вопросы. Спасибо, Рахмат. Руслан, я хотел бы начать с чего? Такая горячая и широко обсуждаемая тема в последние дни, недели, связанная с представителями российских народов и российской оппозиции в парламентской ассамблее Совета Европы, ПАСЕ. Много написано, да и на твоем телеграм-канале, и у коллег на этот счет. Ну, я хотел бы именно с тобой, чтобы представители и башкирского, и татарского национального движения вместе проговорили эту тематику. Я недавно на днях читал высказывание оппозиционера Дмитрия Гудкова, это Гудков-младший, который сказал, что якобы в их структурах тоже присутствуют представители нерусских народов, и они будут выдвигать из своего числа представителей нерусских народов для этой платформы ПАСЕ. И интересный такой, казус получается. То есть они 2/3, так скажем, членов платформы хотят иметь из своего числа, и оставшуюся треть, которую парламентская ассамблея Совета Европы выделила нерусским народам России, тоже выдвинуть из своего же числа. Сегодня всем известная Юлия Латынина тоже написала по поводу деколонизаторской, скажем так, политики ПАСЕ, да. Ну, у нее там вообще откровенный такой шовинистический всплеск такой, выплеск, выброс, я не знаю даже, как это назвать, такое ощущение, что она, сидя в одной из комнат аппарата президента России, пишет все эти посты, хотя все мы знаем, что она живет на Кипре, да? Вот скажи, пожалуйста, расскажи о своей позиции. Я, конечно, очень широко сформулировал вопрос, но расскажи, пожалуйста, о позиции Башкирского национального комитета Башкирского национального движения за рубежом на этот счет по поводу трети, которую ПАСЕ выделила в платформе нерусским народам России. Стоит ли нам участвовать во всем этом, не стоит ли? Как вообще разговаривать с этими русскими национал-либералами, если их так можно назвать, или псевдолибералами? Раскрой, пожалуйста, Руслан, по возможности эту тему. Действительно, это очень такой острый на сегодняшний момент и горячий, наверное, вопрос, тема. В свое время наш комитет Башкирского национального движения за рубежом, мы делали обращение к ПАСЕ по поводу того, чтобы была создана площадка для нерусских народов, для коренных народов Российской Федерации, так называемой Федерации, конечно же. И я также очень часто общался с Джамбулатом Сулеймановым, это один из лидеров чеченского национального движения, у него есть свое движение «Единая сила». Он давно там ведет свою работу, в ПАСЕ очень часто выступает, его многих знает, и один из тех движков, наверное, можно так сказать, который продвигал вот эту площадку для коренных народов. Когда я с ним разговаривал, и когда вот эта вообще площадка была создана, он сказал так, что, во-первых, площадка это будет от 6 до 12 человек максимум. Скорее всего, где-то будет 6, может быть, чуть больше. Ну, условно, да, представим, что 6-12 человек. Из них 1/3 дается коренным народам. То есть это от 2 до 4 человек. 1/3, если общее число от 6 до 12. И
как он говорит, если, говорит, как бы по минимуму 6 человек, то, говорит, вот, скорее всего, я там буду, постараюсь максимально, потому что я давно как бы продвигаю эту идею. Ну и второй человек мы постараемся как бы засунуть своего, который точно так же, скажем, конкретно за деколонизацию. Деколонизация подразумевается здесь не ту деколонизацию, которую продвигает там всякие Громожапова, а именно распад России как империи, предоставление независимости всем национальным республикам, в том числе и регионам, которые этого захотят. Вот, вот он так сказал, но есть большая вероятность того, что как бы могут засунуть и вот эти хорошие русские, которые там представлены уже, или которые собираются там залезть туда. Ну, по крайней мере, мы видели все лица вот эти, да, на фотографии, которые там продвигали эту площадку. Могут своих людей засунуть, таких как вот Громожапова, там Арно, там еще кого-то. Среди башкир, кстати, есть такие, которых могут попытаться засунуть, якобы от Башкортостана. Это, ну, условно, там Ходорковский может засунуть Ростислава Мурзагулова. Да, то есть это человек, на котором как бы там клейма негде ставить, и у него там, ну, авторитет, ну, равен нулю в Республике Башкортостан. Его люди до сих пор как бы не ненавидят за те его действия, которые он там совершал на Куштау. Человек, который, можно сказать, руководил избиениями защитников Куштау, вот сейчас вполне возможно могут его попытаться засунуть, Ходорковский. Либо там попытаться засунуть там Чанышеву, допустим, да, Лилию Чанышеву, но она не башкирка. Как она может представлять там Башкортостан? Я, допустим, свой делал пост такой, считаю, что национальные республики могут представлять только коренной автохтонный народ, титульный народ, точнее. Это будет честно. Это будет честно, потому что, ну, когда, условно, Бурятию представляет там какая-то там Шевченко, да, как она там пыталась с Жамбулатом Сулеймановым, это вообще выглядит смешно. Ну, нам пожила она там, условно, 20 лет, с первой свои 20 лет, потом уехала, и что теперь? Вот, в общем, вот пока на сегодняшний момент такая, но когда пошло большое возмущение от коренных народов, там в ПАСЕ сказали, что будет сформирована отдельная площадка для коренных народов. Там уже как бы это уже другое. Я думаю, что как бы когда она будет создана, там уже будем разговаривать как и что. Вот я вообще согласен за отдельную площадку. Участвовать в той площадке, где 1/3 представлена коренным народом. Для меня странно вообще, почему 1/3? Ну, условно, да, вот в ООН заседают государства, у всех равные голоса. Ну, берем маленькую Эстонию, которых, да, там 1 200 000, и берем Китай, да, или Индию, которых там 1,5 миллиарда. У всех равный голос, по одному голосу. Почему в этой ПАСЕ 1/3 дается народам, а русским дается 2/3? Если уж как бы по чесноку, как говорится, да, то должно быть у всех одинаково. И там русским должно достаться там одна, я не знаю, там 5-я, 1/10, может быть, там мест. Вот одно из всех мест, то есть все остальные должны другие народы быть представлены. Если они считают по численности, как бы, но все равно это нечестно так. Вот, ну как бы я так считаю, это первое. Второе, что вот эта вот площадка, которая вот эта фотография, где мы видели всех вот этих хороших русских, на них, если честно, ставить клейма негде. Вот эти все люди, они в свое время уже каждый практически высказался там, так или иначе, выдавив из себя вот эти все шовинистические, имперские взгляды, установки, которые сидят у них внутри. Вот это москвоцентричные. Ходорковского мы помним, да, сколько раз он там заявлял. Вот буквально недавно он только заявил очередной там шовинистический бред, что там Крым он не собирается отдавать, что это вообще как бы надо там с россиянами посоветоваться. Ну, ясно, понятно, что они работают на свою целевую аудиторию, россиян, думая, что вот они придут к власти, как бы, и выборы будут, за них будут они голосовать. Другие там представители, которых мы видели, и Кара-Мурза там, да, отличился уже, и Мартынов, по-моему, там, который возглавляет «Новую газету», он тоже в свое время там много чего говорил. В общем, там таких полно. Там таких полно, которые, как они вообще... За какую позицию они там? Они, я так понимаю, хотят представлять интересы только россиян. Россиян за рубежом, там какие-то там им визы делать, какие-то гранты, может быть, что-то такое. Потому что
явно, что они Украину особо не поддерживают, никакие контакты с ними не собираются вести, никакие вооруженные формирования там, или какую-то помощь тем же самым россиянам, которые воюют там на стороне Украины, они не собираются помогать. То есть их позиция такая своя, вот, местечковая, узко направленная вот только на своих русских. Еще они как бы пытаются от нас, от имени нас говорить. Поэтому, так как еще наш комитет входит в Лигу свободных наций, мы у себя там решили, что мы не будем принимать участие вот именно вот в этой площадке, где 1/3. Если и когда появится вот эта площадка отдельно для коренных народов, там да, здесь нет. Если как бы Джамбулат Сулейманов сможет себя туда, скажем так, протащить и своего там надежного союзника, мы будем держать там за него, как говорится, кулачки. Если надо, я с ним разговаривал, он говорит, что если будут какие-то вопросы обсуждаться, он будет как бы приглашать, выступать представители разных народов, но меня в том числе или нашего представителя, мы будем приезжать, выступать. Пока как бы так. Если туда залезут всякие Гарможаповы, то, ну, это будет ясно, понятно, что это все фикция. Ну, будем тогда игнорировать, будем, скажем так, бойкотировать, будем пикетировать, наверное, вот это ПАСЕ, показывая, что ну, там у вас творится фарс. Пока так вот. Да, Руслан, я тоже вот на днях посмотрел разговор, знаешь, на Идель Реалиях, по-моему, ведущий был Рамазан Алпаут, и упомянутый тобой Джамбулат Сулейманов общался как раз, дискутировал с Анастасией Шевченко, которая якобы является представителем Бурятии, да, как бы Джамбулат Сулейманов тоже ее подверг как бы сомнению, так скажем, каким образом она может представлять Бурятию, Бурятскую республику. Ты знаешь, ведь есть еще такой момент. Если, например, треть на этой платформе будет сидеть, скажем так, будут сидеть коренные народы, не русские народы, живущие в нынешней Российской Федерации, то, например, если на этой платформе решения будут приниматься простым большинством, то эти коренные представители коренных народов не смогут протащить никакое решение, так скажем, да, через эту платформу. То есть они будут там сидеть в количестве 1/3 просто для вида, да, как декорация некоторая, как некоторая декорация. И вот скажи, пожалуйста, ведь получается тогда вывод можно сделать очевидный, да, что вот эти вот русские псевдолибералы, либералы, я не знаю, как их назвать, все эти Ходорковские, ФБК, другие структуры, там Free Russia Foundation, да, по-видимому, так называется, Free Russia Foundation. Получается, что их отношение к коренным народам России, татарам, башкирам, там, вайнахам, дагестанским народам, саха, бурятам и так далее, да, всем остальным, в принципе, не отличается от того, как на нас смотрит действующая власть в Кремле, путинская власть. То есть мы, получается, для этой русской оппозиции, русской либеральной оппозиции, такие же бесправные какие-то дикари, каковыми мы являемся для Кремля. И по большому счету, если они, например, придут к власти в России, неважно кто, я имею в виду русских либералов, и при этом Россия не развалится, если мы, например, не обретем суверенитет, я имею в виду Башкортостан, Татарстан там, и другие государства, которые входят сейчас в состав России, то для нас принципиально ничего не поменяется. Так ли это? Так ли ты смотришь на эту ситуацию? Разделяешь ли ты наш взгляд, Руслан? Я даже больше скажу, Булат. Я считаю, что после того, как режим Путина рухнет, у нас начнется, скорее всего, война вот именно с теми же самыми... Ну, в любом случае нам придется воевать. Воевать придется что со сторонниками Путина, которые попытаются сохранить свою власть, либо, возможно, какие-то реваншистские настроения у них возникнут после потери власти, когда путинский режим рухнет. Либо с либералами то же самое придется воевать, потому что, конечно, они не хотят нас отпускать, и все практически
те сегодняшние так называемые либералы, на самом деле это, конечно же, псевдолибералы, потому что настоящий либерал, он за права и свободы абсолютно всех, а эти против независимости или выдвигает какие-то там требования фантастические, там всякие референдумы нам нужно проводить, какое-то там разрешение брать у Москвы и так далее, там создавать какое-то там временное правительство, потом там года два ждать надо там какие-то по их законам. Ну, в общем, вот такой бред там союз, съезд народных депутатов вот это вот пытается там что-то делать. И нам придется с ними тоже воевать, потому что они явно попытаются, они не хотят нас отпускать, тем более, ну, я думаю, что так, что Кавказ, скорее всего, они отпустят. Как минимум Ингушетию, Ичкерию и Дагестан они, скорее всего, отпустят, потому что их они вот сколько ни пытались, это нужно как бы признаться, что они сколько бы ни пытались, они их не могут переварить. Они их не могут переварить, и это народ для них очень жесткий, он дает им отпор, и меня тут иногда еще удивляет то, что когда некоторые возмущаются, почему так чеченцы себя ведут в России жестоко, жестко, там, вот, унижают иногда бывает, бьют русских, там, еще что-то. Я говорю, а как вы хотели, что вот, ну, вот представьте, вас захватили, и как должны чеченцы себя вести? Их захватили, 2 войны провели, там, 300 тысяч людей положили, и что они должны после этого там ходить и благодарить вас, что ли? Конечно, они вас ненавидят. Они вас ненавидят, и они, соответствующе, так к вам и относятся. И ну, терпите, тогда, если вы не хотите их отпускать. Так вот, я думаю, что для них, скорее всего, выгодно будет отпустить именно эти 3 республики, потому что они понимают, что, как бы, ну, во-первых, они маленькие по территории, во-вторых, там, ну, Кавказ, он сам весь вот такой по сравнению со всей Россией. Но они прекрасно понимают, что отпустив Татарстан, Башкортостан, который находится прямо вот в подбрюшье у всей России, как только наши республики получат независимость, все, что находится за Уралом, автоматически, скорее всего, отвалится. То есть это и Саха, это и Бурятия и так далее. То есть, ну, даже отпустив Ичкерию, они, одну даже Ичкерию отпустив, все, они тем самым принцип домино начинается. Почему одним можно, другим нельзя? Мы эти вопросы сразу начнем задавать. То есть они уже не смогут отвертеться. Поэтому они, конечно же, будут стараться нас, как говорит Мария Певчих, там, отсыпем им суверенитета, побольше полномочий отсыпем, вот, чтобы они как бы остались в составе России. Потому что им будет жалко, что там, как она говорит, мне будет жалко, если вот, там Башкортостан получит независимость. Вот именно вот такие фразы меня, конечно, это поражает. Поэтому, да, скорее всего, будет война, и нам надо для себя четко понять и уяснить, что, находясь в составе этой империи, как бы она ни называлась, там Российская империя, Советский Союз, Российская Федерация, для наших народов это смерть. Потому что каждый раз, переподписывая очередной договор с этой империей, мы получаемся все в худшем положении. Ну, условно, в Российской империи там каждый башкир знал свой родной язык, у него было образование свое в медресе, знал несколько языков, там и фарси, и арабский, конечно, и на тюрки учился, и выступали в Госдуме, как бы была своя интеллигенция, были свои эти. При Советском Союзе уже там какая-то часть обрусела, потеряли территории определенные свои. При федерации, сегодняшней федерации, еще большая часть обрусела. Забрали вообще все полномочия, отправляют нас на какие-то войны постоянно. То есть мы с каждым разом все в худшем и худшем положении. Нет никаких гарантий, что подписав еще очередной договор, там какие-то там по полномочиям нам туда дадут, снова скажут, что берите суверенитет сколько хотите. И мы вновь окажемся в еще худшем положении, потому что ну, ничего не изменится. Мало того, наши местные либералы, вот у меня постоянно в Фейсбуке с ними происходят споры, там всякие российские, там, уфимские наши либералы, там, такие как Спивак, там, и Рушана Ибраева и так далее, они постоянно выступают против независимости, против того, чтобы даже вот в случае чего, даже просто, если мы останемся в составе России, чтобы башкирский язык был обязательный для изучения. Против капитально вот выступают и все. То есть это сейчас они против, то конечно же, какая независимость? Никакая независимость они не захотят. То есть я что хочу сказать этим всем, что у нас пока вот, когда вот кризис начнется, большая смута, да, очередная большая смута, нам обязательно нужно делать максимальную ставку на независимость. Отрываться от этой империи раз и навсегда, потому что тем более у нас перед глазами
четкие, яркие примеры того, как страны, которые наши братские страны, тюркские страны, получив независимость, все практически рванули и в экономическом плане, и количественно увеличились, да, рождаемость у них какая, и языки укрепили свои, и в армии свои есть, и выступает в ООН под своими флагами, и на чемпионатах мира по футболу, и на Олимпиадах и так далее. То есть полноценные, нормальные государства растут. Почему мы так не можем? Можем. Я уверен, что там татары не хуже узбеков, татары не хуже молдаван, да, башкиры не хуже кыргызов, не хуже там армян. Такие же народы, такие же люди, такое же количество, по крайней мере, но мы можем. Почему эстонцев, их 900 тысяч в своей республике, они могут иметь свою государственность, а башкиры, которых 1,5 миллиона, не могут. Там, про татар вообще говорить нечего, там, потому что в Европе много-много народов, которые имеют меньшую численность, чем татары. Прекрасно, там и словаки, и словенцы, и так далее. Поэтому я уверен, что с ними, да, заканчивать, сказать, что да, что только независимость. Вот по-другому никаких федераций, никаких конфедераций, куда нас будут пытаться затаскивать, обещать. Наши либералы местные будут пытаться за нашими спинами строить какие-то договорники, бежать подписывать какие-то договоры. Вот таких нужно будет сразу же сажать, если надо будет ликвидировать. Вот такие слова, прямо я говорю, жесткие, потому что они нас затащат в смерть наших народов. Руслан, я согласен с тобой, я разделяю, да, тут такой правильный радикализм, так скажем, радикализм не в негативном каком-то смысле, а действительно мы находимся в таком состоянии, когда быть исключительно толерантным, да, и вести какие-то толерантные разговоры приведет нас к смерти. Я согласен. Вот если даже, например, взглянуть на карту, да, политическую или географическую карту, ты абсолютно верно сказал. Вот посмотреть совокупную вот эту территорию, которая занимает даже в максимально урезанном виде настоящий Татарстан в настоящее время и Башкортостан. Мы же, по сути дела, разрубаем это тело России, Руслан, ведь верно? Грубо говоря, ее коммуникация с Сибирью, я имею в виду европейской части России, становится вообще крайне затруднительной. Это только какие-то северные регионы, наподобие там Удмуртии, которые тоже может уйти, кстати говоря, Пермский край и так далее. То есть, по сути дела, почему они так боятся нашей независимости, я имею в виду башкортостанской и татарстанской, потому что мы разрываем это тело, по сути дела. Мы делаем из России, наш уход сделает из Российской Федерации Московию, вот в прямом, самом прямом смысле слова, да. В этом, знаешь, в этой как бы связи я бы хотел вот что сказать, Руслан, спросить даже точнее, подвести к вопросу. Вот смотри, среди наших народов, к сожалению, ваш народ более компактный, он более пассионарный на сегодняшний день, на мой взгляд. Наш народ, видимо, в силу того, что он более рассеян, я не знаю, или более многочисленный пока еще есть какая-то такая часть, которая находится в состоянии разжиженном, как я считаю. Я бы хотел вот что сказать. Смотри, у нас есть и либералы среди нас, я имею в виду среди башкортов и среди татар, и либералы, и сторонники, к сожалению, вот этого русского мира пропутинского, и люди совершенно аполитичные, допустим. И есть такие, которые выясняют отношения между татарами и башкирами, и башкортами, так скажем. Там какие районы кому принадлежат, кого записали там башкортами, кого татарами и так далее. Вот мое искреннее мнение, да, я не лукавлю, я говорю искренне. Я считаю, такие люди, они либо идиоты, которые сеют вражду между татарами и башкирами, они либо идиоты, либо агенты ФСБ. Это вот как бы тоже такая прослойка нехорошая, да, среди наших народов. Помимо этого есть либералы, любители Путина и инертные совершенно, индифферентные люди. Вот как, по-твоему, мобилизовать максимальное количество людей для того, чтобы все поняли, что
наше дальнейшее пребывание в этой империи, в Российской Федерации, приведет нас к тому, что мы все превратимся в Васи и Вани, и не останется уже ни Русланов, ни Ибраимов, ни Булатов, там, условно говоря, и мы просто-напросто исчезнем, и станет действительно Уфимская губерния и Казанская губерния. Вот что сделать с этими людьми для того, чтобы они мобилизовались, поняли, стали более пассионарными, более радикальными и осознали полностью, что кроме как независимости Башкортостана и Татарстана у нас нет другого пути. И даже если говорить о какой-то конфедерации, кто сказал, что мы должны вступать в конфедерацию с Москвой? Мы можем вступить в конфедерацию, но мы можем вступить в конце концов в конфедерацию друг с другом, с Казахстаном, там, с другими какими-то тюркскими государствами, в конце концов. У нас будет путь открыт, там, я не призываю к конфедерациям, но я просто имею в виду, Москва не центр мира. Мы можем вступать в конфедерации друг с другом, с тюркскими государствами, правильно? Вот, опять-таки, извини меня за такую сумбурность, но вопрос, я думаю, понятен. Да, вопрос вообще, конечно, очень такой действительно острый, болезненный для многих наших башкир и татар. И я даже как-то делал отдельный выпуск по проблеме вообще вот этих башкиро-татарских отношений и высказывал свое мнение по многим-многим вопросам и по северо-западным районам, и по татарскому языку, как государственному, как некоторые предлагают, ну и по многим другим вопросам. Если кому интересно, рекомендую посмотреть на моем канале. Вообще, я считаю, что я согласен полностью, что как среди башкир, так и среди татар есть люди, которые сознательно разжигают рознь. Вроде бы вот посмотреть надо объективно и просто открыто и прямо на сегодняшний день, на сегодняшнюю ситуацию с нашими народами. Вот когда говорят, что башкиры там переписывают татар, татары говорят, что переписывают башкир. Вот каждый друг друга говорит, что мы друг друга переписываем. Башкиры из татар делают башкир, татары из башкир делают татар. В общем, кто-то требует там третий государственный язык ввести в Башкортостане, татарский. Но смотрите, на сегодняшний момент ни татарские дети, ни башкирские дети, татарские дети не разговаривают на башкирском языке, башкирские дети не разговаривают на татарском языке. И татарские дети, и башкирские дети разговаривают на русском языке. Вот это основная проблема. И мне кажется, на сегодняшний момент большая часть вообще здравомыслящих и татар, и башкир осознали наконец-то, что все вот эти наши распри, которые шли там практически несколько десятков лет, они сыграли с нами злую шутку. Они сыграли с нами злую шутку, когда башкиры где-то в какой-то острый момент не поддерживали татар. Вот какие-то политические такие острые моменты, когда нужна была поддержка Татарстана, Башкортостан на это не шел, и руководство это не делало. Также и татары, бывало, не поддерживали башкир. И я знаю, там в 90-х годах, когда там суверенитет принимался, когда языковой вопрос стоял остро, вот эти были такие острые моменты. Это все привело к тому, что сегодня закрыты татарские школы, закрыты башкирские школы. Башкирский язык и татарский язык не являются обязательным для изучения, зато русский язык давлеет над всеми нами. И наши дети даже сегодня в глухих башкирских деревнях разговаривают на русском языке. Вот мы к чему пришли. И все полномочия наши отняты, и все наши, все, что мы имели и завоевали в 90-х годах, наши, да, вот, скажем так, более старшее поколение, все это сегодня похерено, потеряно, и от этого ничего не осталось. Из нас превратили практически, такие вот губернии, просто названия остались еще пока Татарстан, Башкортостан. И даже сейчас, если ликвидируют наши республики, я думаю, что уже не останется тех людей, которые могут что-то выйти, сделать или сказать. Все, всех зачистили, репрессии максимальные. Поэтому вот те люди, которые до сих пор спорят там, что кого-то там было больше в начале 20 века, кого-то там переписывали, что-то и это еще. Это явно либо действительно глупые люди, либо люди, которые работают на ФСБ, на спецслужбы. И, как мне сказали очень такие умные люди, которым я доверяю, они сказали, что вот это политики, башкирские политики, которые поддерживают, достаточно авторитетные люди, которые поддерживают независимость Башкортостана, они сказали так, что
Как только наступит час X и Башкортостан с Татарстаном начнут объявлять о своей независимости, начнется борьба вот эту за независимость, обязательно Москва будет стравливать наши народы. Будут какие-то провокации, будут, возможно, там, ну, вплоть там до убийств дойдет, лишь бы стравить наши народы. Понимая вот это вот, да, специфику взаимоотношений двух наших народов, обязательно они попытаются это сделать. И здесь нам очень важно, я считаю, проявить благоразумие, проявить сдержанность, потому что есть шовинисты как с башкирской стороны, так и с татарской стороны, которые прям вот, ну, ненавидят это. Ну, это, знаете, такой пещерный шовинизм, кухонный такой вот шовинизм, ненавижу, вот есть такие. Вот таких вообще нужно от таких держаться подальше, потому что сейчас наши силы в единстве. Мы вместе должны завоевать независимость. А потом мы можем сесть за стол переговоров, пригласить наших тюркских братьев, которые могут стать какими-то арбитрами, там, казахов, турков, азербайджанцев, кыргызов, узбеков, сесть и все вместе обсудить все наши какие-то недопонимания. В этом всегда можно, любая война кончается за столом переговоров. И поэтому зачем начинать войну, когда можно сразу сесть за стол переговоров и все это обсудить. Поэтому, да, я считаю, что помимо, вот как я буквально вчера написал пост о том, что на сегодняшний момент татарское национальное движение и башкирское национальное движение наиболее такие, наверное, яркие и сильные, если вот брать Урало-Волжский регион, то нам нужно будить чувашей, нам нужно будить марийцев, которые тоже достаточно пассионарные. Из финно-угорских народов это ирзяне, которые на сегодняшний момент активны. Надо будить и макшан, надо будить и удмуртов, и все вместе двигаться, потому что, ну, допустим, чуваши это вообще потенциально такие очень сильный народ, которых больше миллиона, которых в своей республике там 60 с лишним процентов, ну это подавляющее большинство. То есть и они еще являются буфером для Татарстана, да, перед Москвой. То есть нам нужны эти народы все вместе, чтобы вот как бы защищаться. Поэтому все вот эти, заканчивая, хочу сказать, что все, кто действительно сегодня пытается вот это раскачивать, вот эту жвачку, которая уже там, не знаю, 100-150 раз прожевана там, уже все, но пытается все равно вот это качать, вот эти наши взаимоотношения. Я действительно согласен, что либо глупцы до сих пор, ослепленные вот этой вот своим пещерным шовинизмом, либо люди, которые конкретно, сознательно работают на спецслужбы. Спасибо, Руслан. Я полностью с тобой согласен, да, и солидарен. Я еще вот хочу добавить как бы от себя. Хорошо, что ты говоришь больше, да, чем я, так как ты у нас как бы в гостях на нашем канале. Это нормально, что ты высказываешь более такой развернутый ответ даешь. И, ты знаешь, я в 2017 году ездил в Уфу, в один из университетов. Приглашали меня оппонировать диссертацию. И вот я впервые один раз был в Уфе, общался там с местными профессорами, причем как татарами, так и башкирами. И вот, честно тебе сказать, это был мой такой личный, да, опыт. Мы друг друга совершенно понимаем, я имею в виду в плане даже языка. У нас нет никаких абсолютно преград, чтобы там человек, слушая татарскую речь, башкир, например, башкорт, слушающий татарскую речь, или татарин, слушающий башкирскую речь, чтобы что-то не понимал. Мы друг друга совершенно хорошо понимаем. Да, переводчик нам не нужен. Переводчик нам не нужен. Плюс ко всему культура, естественно, есть какие-то различия, это нормально, везде различия есть, мы не должны быть все одинаковыми, да, но культурно мы тоже близкие. Религия у нас одна и та же на самом деле. Поэтому люди, которые сокрушаются, что там татар стал башкортом или башкорт стал татаром, ну, на мой взгляд, они идиоты, потому что надо не над этим сокрушаться, надо сокрушаться над тем, когда татар или башкорт становится русским. А это гораздо чаще происходит, чем случаи, когда татар или башкорт становится там башкортом или татаром, так скажем. Я полностью с тобой согласен. И по поводу того, что Москва всегда вбивала клин вот этот между нашими нациями, да, нашими народами, и в очередной раз попытается, безусловно, в случае кризисной ситуации, в случае, если Башкортостан и Татарстан объявят о своей независимости, что русские спецслужбы снова будут выносить вот этот
раздор между нашими нациями, между нашими народами, это безусловно, тут гадалки не ходи, да, что называется, что это произойдет. И мы должны до своих сородичей, своих соплеменников, по-моему, доносить это все абсолютно, что ни в коем случае татары и башкиры не должны драться друг с другом. Ни в физическом плане, там, ни в психологическом, ни в моральном, ни оружиями пуляться Вот, друг да, друга. я вот Да. добавлю, да, я у себя буквально недавно на канале проводил опрос, специально делал, потому что по переписи 2010 года два народа, чеченцы и башкиры, которые имели наименьший процент браков с русскими. И я решил как бы проверить, насколько это сейчас отличается. И делал такие опросы на башкирском языке, специально для башкир, просил еще, чтобы только башкиры голосовали. И так указывал, что вот в случае, если как бы у вас нету других вариантов, вот либо вы отдаете свою дочь там, или своего сына, или сами женитесь, либо выходите замуж за татара или за русского, проценты. Там за русского процентов 5, 3-5%. Под 70% за татар. То же самое с казахами. Либо казах, либо русский. То есть это о чем говорит, что действительно башкирам больше хотят родниться не с русскими, а именно с своими тюркскими братьями и народами. Мало того, вот я хочу сказать, что когда нам говорят, вот русские, вот эти вот те же самые псевдолибералы, когда спорят о том, что вот Башкортостан, как вы пытаетесь там получите независимость, вы там, вас там 1/3 всего, то есть русских там большинство, я всегда говорю, нет, русских не большинство, русских вот именно, что их всего 36%. 36%. Остальная часть – это башкиры и татары, которые всегда найдут между собой общий язык. То есть получается вас меньшинство там. Когда они вот пытаются там, ну вы там с татарами не сможете договориться. Я говорю, сможем, потому что проблемы у нас одни и те же проблемы. В своем проекте будущего независимого Башкортостана, который представил наш комитет, мы указали так, что вот в регионах компактного проживания татарского, там, марийского, чувашского и других народов, которые у нас проживают в Республике Башкортостан, будет образование, начиная от детского сада, заканчивая 11 классами, полным средним образованием на родном языке, на татарском. Мало того, делопроизводство, внутреннее делопроизводство, которое, ну там, допустим, сельский совет выносит свои какие-то решения там для своих мест, для своего села, для своей деревни, аула на своем родном языке. Все это делопроизводство можно вести внутренне. У партии, которую можно будет создавать по национальному признаку, будут присутствовать в Госсобрании Курултай, и татары там смогут отстаивать свои интересы, если надо. То есть вот такие полномочия, которых нету ни сегодня, вот ни в Башкортостане, у татарского языка будут такие полномочия, которые сегодня нету даже в Татарстане у татарского языка. То есть они будут представлены. Мне кажется, отличные как бы возможности жить совместно, радоваться. И моя мечта, чтобы вот от Абзелиловского района и заканчивая Казанью, у нас была единая языковая среда, когда, как мы говорим, что татарский и башкирский язык, они между собой настолько похожи, на 97%, по-моему, да, схожесть языка, там 3% близкие, только, да. да. Очень То есть близкие. мы разговариваем друг с другом без переводчика, мы прекрасно понимаем. Я смотрю татарских из Казани, там, блогеров различных, все прекрасно понимаю, и как бы с татарами общаемся. И поэтому вот как, чтобы башкир, выехав из Абзелиловского района и доехав до Казани, он мог свободно, не переходя на русский, везде как бы на своем языке разговаривать. То есть потому что знает, что его поймут и в Башкортостане, и в Татарстане. То же самое и татар, выезжая из Татарстана, доехав до Хайбулинского района там, или Белорецкого района, спокойно мог разговаривать, не переходя на русский язык. Это у нас, мы можем это сделать. Вот у нас вот такая от Урала и до Волги единая языковая среда может быть. Это преимущество. Все правильно, все так, да, Руслан. Я просто еще хочу что сказать, что вот эти вот штуки, то, что у вас там башкир якобы не большинство в Башкортостане, это же опять-таки уловки Москвы. Тут смотри, как получается. Вот как будто бы татары, например, объявляют о независимости Татарстана.
А их еще там и в Башкортостане там много довольно-таки. И тут Москва заявляет, вы что, хотите как бы две республики там, а тут башкиры. И, в общем, это вот эта игра на противоречиях, специально, чтобы одних с другими стравливать, вызывать всякие вот эти казусы и так далее. Это только на этом. Не нужно там татарам, допустим, два Татарстана. Пусть будет Башкортостан, и пусть будет Татарстан, и это будет единое экономическое, политическое пространство, да, два независимых государства, но как, допустим, Чехия и Словакия же живут совершенно прекрасно в Европе, да, которые там когда-то были в одном государстве, теперь это два разных государства, и вообще вся Европа живет совершенно прекрасно. Я глубоко убежден, что, извини, что перебил, я глубоко убежден, что вот у нас в Урало-Волжском регионе не должно быть никаких границ. У нас должна быть, наверное, общая, скорее всего, но это вопрос дискуссионный, но я так считаю, что общая армия, потому что совместно, ну, армия башкир, ну, сколько мы сможем там поставить под ружье? Ну, да, условно, 30 тысяч, ну, 50 тысяч. Но для Москвы, если останется условно-то Россия, да, там, пусть даже в пределах того Центрального федерального округа, все равно это будет огромное, там, около 50 миллионов там, населения, да, то есть все равно мы не сможем против них выстоять. То же самое Татарстан, ну, поставят они 100 тысяч, все равно этого мало. Сейчас они легко выставляют там, да, по 1,5 миллиона. Поэтому, а если мы вместе, татары, башкиры, чуваши, удмурты, марийцы, мы сможем подставить под ружье, ну, достаточно большое количество населения, потому что общее количество, я так понимаю, что около 20 миллионов в наших регионах, вместе с русскими, конечно же, да, но я думаю, что наши русские – это наши русские. Там есть среди них, конечно же, какие-то шовинисты определенные, но я думаю, что те, кто не будет согласен с нашими национальными, с нашей независимостью, они уедут. Ну, потому что так всегда бывает. Остальные останутся. Вот, поэтому армия – это самый главный залог наших независимых. Армия. И, к счастью, у нас сейчас появилось множество тюркских независимых государств, у которых есть свои армии, и армия Турции здесь сегодня одна из самых лидирующих армий в мире. Я думаю, что они нам помогут в этом. То есть, да, единая экономическая зона, чтобы нам не приходилось постоянно приезжать, допустим, башкир приехал в Татарстан и там менять хумы на суммы, условно, да, то есть чтобы была единая валюта, там, или в Чувашу приехал, там у них своя там манат какой-то, да, условно. Нет, должна быть единая, то есть валюта у нас в нашем Приволжском федеральном округе, ну, Урало-Волжском регионе, да, или Удели-Урал, кто как любит называть. Вот. Да. Поэтому я думаю, что так. Вот извини, что перебил. Да. Не-не-не, все хорошо, все правильно говорит. У нас же обмен мнениями, Руслан. Я вот что хочу сказать. Многим из нас, ведь, понимаешь, вбили дикий комплекс неполноценности, что татарам, что башкирам, что якобы вот вы не сможете существовать без Москвы, без русских и так далее. Я вот просто хочу перечислить, что в той же Казани, в той же Уфе есть все научные школы мирового уровня, начиная от математики, физики, химии и заканчивая там гуманитарными науками. Я сам как бывший химик, да, ну, бывших не бывает, как говорится, могу утверждать это. У нас есть весь нефтехимический, нефтяной, научный потенциал, какой угодно, все полезные ископаемые. То есть, по большому счету, от того, что мы отделимся от России, понятно, что Россия жутко пострадает, поэтому они и не хотят потерять нас. Но мы-то заживем на самом деле лучше, чем арабы, наверное, если правильную систему устроим. Вот, люди должны это тоже понимать, потому что для многих экономический фактор важный, важным является. Не каждый там живет религией там, или духом. Для многих важен вот такой момент, как мы сможем существовать там. Когда они же специально эту тематику тоже, что кремлевские пропагандисты, что русские либералы поворачивают в выгодном им ключе. Они о Татарстане говорят отдельно, о Башкортостане отдельно. Когда говорят о Татарстане, говорят, как вы сможете существовать со всех сторон, окруженные Россией. У вас нет моря, там границ и так далее. О Башкортостане таких слов не произносится, но этот так называемый всем известный Кувандыкский коридор, да, Оренбургская область, тоже был специально, понятно, воздвигнут, скажем так, между Башкортостаном и Казахстаном для того, чтобы
лишить общей границы с Казахстаном. Я вот просто к чему все это рассказываю. Многие же люди, как бы, Руслан, не все как бы могут все это сопоставить и задумываются обо всем этом как бы вкупе. Я это говорю к тому, что ни экономических, ни политических, ни географических, вот о чем ты много рассказывал, по большому счету препятствий для нашей независимости и Татарстана, и Башкортостана в принципе не существует. Люди это должны понять, потому что я знаю прям вот реальных наших представителей, наших людей, и татар, и башкир, у которых голова на 95% забита вот этими москвоцентричными русскими нарративами. Понимаешь, в чем дело, в чем беда наша? Я с тобой полностью согласен, и наша задача вот именно просвещать. Просвещать, объяснять. Мы вот как-то делали сравнение Башкортостана, то, что имеет Башкортостан с условными там европейскими некоторыми странами, там с Арменией, там с Эстонией, со Словакией, с Австрией и так далее. Ну, условно, Австрию возьмем. Меньше Башкортостана по территории. Никаких природных ресурсов нету. Живет прекрасно. Одна из самых богатейших стран Евросоюза. За счет чего живет? За счет человеческого капитала, за счет умных людей. То есть, да, а у нас, вот условно, я беру Башкортостан сейчас, есть все. Есть природные ресурсы, есть хорошая, красивая природа, есть умные люди. Все есть. Рядом есть Татарстан. Нефтяной. Вот я думаю, что столько нефти, сколько есть у Татарстана, сколько выкачали, то есть они действительно могли бы жить получше, чем арабские шейхи там, да. И я, допустим, с Ишимбайского района Республики Башкортостан, это первооткрыватель башкирской нефти. Всю нефть, там миллиарды долларов оттуда выкачали, а сегодня наш Ишимбай, вот этот маленький городок, он как был захолустным, депрессивным, так и остался таким. То есть у нас все действительно есть, и хорошая экономика. Просто сейчас она работает вся на Москву. Вот извини, Руслан. Да. Извини, вот я просто продолжу тоже твою мысль. Ведь люди должны понимать, что вот каждый этот доллар, да, который выкачан из-под башкортостанской, из-под башкирской, из-под татарской земли, что все эти деньги ушли в Москву, так скажем. Все говорят, русские любят говорить, что Москва такая хорошая, даже лучше многих европейских столиц. Ну, естественно, извините меня, европейская столица условная там какая-то, она не высасывает столько денег с одной восьмой части суши, да, земли, чтобы обустраивать один город. А в России делается именно это. Они иссушили нашу землю, татарскую землю, башкирскую землю для того, чтобы сделать из Москвы образцово-показательный город. Так ведь это вот, по большому счету? Меня еще удивляет, знаешь, что когда они говорят, что вот мы вам там все построили, там, я говорю, блин, ну давай просто представь, вот вы построили, ну башкир сидел там на бревне, сидел, курил и смотрел, как русские строили нам какие-то заводы, города, да, ну ничего подобного же, все вместе строили, это первое. Во-вторых, все, что вы сюда вложили, вы с нас забрали стократно теми же самыми природными ресурсами, это первое. Второе, вы забрали людскими ресурсами. Мы участвуем в ваших войнах. Башкиры не начинали войну с фашистской Германией, башкиры не начинали войну с Наполеоном, башкиры не начинали войну с Украиной, там, с Афганистаном и так далее, и так далее. Мы не начинали этих войн, вы начинали, и вы наших людей отправляли на эти войны. Но буквально за 20 век, если посчитать, там и Голодомор, революция, гражданская война, там финская, там Первая мировая война, Вторая мировая война, Афганистан, сколько вы народу там из башкир, вот из татар, сколько вы погубили? Ну, сотни тысяч человек. То есть мы давно уже, даже не мы вам должны, а вы нам должны, если мы посчитаем вот так вот, да, математически, если наши экономисты считают. Абсолютно верно, Руслан. И даже не углубляясь как бы в историю, там, к Наполеоновской войне, не уходя там или к Великой Отечественной Второй мировой войне, мы же прекрасно знаем, что происходит сейчас, начиная с 2022 года, когда Москва, видимо, как мне говорили люди компетентные, скажем так, имеющие связи, ну, я не знаю, как раскрывать я этих людей не буду, но компетентные люди, да, что Москва сознательно гонит башкортов, башкир и татар на эту войну, ну, так же, как представители некоторых других коренных народов.
То есть мы знаем, что, например, в Татарстане многие деревни чуть ли не полностью вычистили. То есть население, мужское население отправили воевать против Украины. Что сделала Украина Татарстану? Да? Что сделала Украина Башкортостану? Я сейчас даже не говорю о тех людях, которые там за деньги поехали, подписали контракт и поехали воевать против Украины. Я говорю о том, что многих мобилизовали, и мобилизовали не русских, там, не условных жителей Москвы, Петербурга, а прежде всего башкир, башкортов, татар, там, и мы сейчас про наши национальности говорим, что они, по сути дела, с помощью вот этой войны против Украины, Путин и его вот это все правительство, оно по большому счету двух зайцев убило, да, оно мало того, что там какие-то свои проблемы решает, остается у власти там и так далее, и по сути они параллельно проводят этноцид, геноцид, они просто вычищают татар и башкир с наших исторических земель. А потом, знаешь, что произойдет, Руслан? Потом, так как наши регионы все равно, жизнь в них экономически стабильнее и лучше, чем там в условном каком-нибудь Иваново там и Туле, вот потом вместо убитых наших соплеменников, татар и башкир, приедут русские из Иванова и Тулы, если мы не обретем независимость, я имею в виду, и доля наших народов в наших же республиках станет еще меньше. По Да, сути, будет размываться будет. Размываться да. будет. Мало того, я больше скажу, я считаю, что уже в самое ближайшее время, если вот путинский режим устоит сейчас и завершит войну, они, может даже и не завершая войну, они ликвидируют наши национальные республики. Это у них четко в плане есть. И все сегодняшние действия просматриваются именно в этом направлении. Именно поэтому они действительно всех пассионарных посадили, кого можно там уничтожили, выгнали из страны и поставили таких вот марионеток во власти, которые будут продвигать вот эту вот ликвидацию наших республик. Я уверен, что Хабиров, ну вот в любом нормальном государстве, любой нормальный руководитель, когда его, скажем, подчиненный 2 раза так вот накосипорил, как это сделал Хабиров там с Куштау и с баймакскими событиями, да, у нас, допустил такие серьезные волнения, да, о которых до сих пор рассказывают там, давно бы сняли там, я не знаю, возможно, еще посадили бы. Но его оставили. Почему? Потому что он выполняет то, что сказали. Он активно сажает башкирское национальное движение, он продает ресурсы, сейчас вот Кыргызстау отдал, до этого, скажем, Куштау пытался, да, то есть вот человек продвигает политику Кремля. И, конечно же, его руками будут, потому что его уже сейчас башкиры ненавидят. И они прекрасно понимают, что там нового ставить человека, условно варяга какого-то, который вообще никакого отношения к Башкортостану не имеет, он вызовет большую ненависть среди населения Башкортостана. Первое. Ставить какого-то там человека, который связан с Башкортостаном, не факт, что он поведет себя так, как себя считает, как пытается Кремль. Ну, условно, возьмем Сарбаева, там, да, поставит Сарбаева, бывший такой, помним мы, премьер-министр при Рахимове. Не факт, что он согласится на ликвидацию Национальной Республики. Еще и скажет, что я против. Да? А это одно слово он скажет, что я против, это какой дух поднимется там, да, у жителей Башкортостана, скажет, нифига наш глава выступил против, мы тоже все против, конечно же, да. Вот тебе уже как бы... Ну, Руслан, если, извини, что перебиваю, да, просто то, что происходит вот в последние буквально дни, недели, месяцы, явно видно, что в Москве принято решение, что они врагом после проигрыша этой украинской кампании, да, по сути дела, они поняли, что они эту войну проиграли, они врагом уже назначили российских мусульман, мигрантов, башкортов, татар, кавказцев, и они будут... Все нерусские народы. Все нерусские народы, да, они нас объявили врагом, и все свои неуспехи, неудачи, провалы спишут на нас, по большому счету. На что русское большинство, шовинистически настроенное, с удовольствием поведется, так скажем. Поэтому
вот эти, знаешь, среди обоих наших народов я знаю таких людей, которые говорят, что с русскими надо быть толерантными, они же тоже люди там и так далее и тому подобное. Я думаю, вот эти все толерантные какие-то замашки нужно забыть, и мы должны вот в этот критический исторический момент, а сейчас он действительно исторический момент, объединить все усилия и башкирского, и татарского народа, забыть о каких бы то ни было разногласий. Я лично не вижу вообще никаких разногласий. И нацелить все свои общие усилия на то, чтобы обрести независимость и Башкортостану, и Татарстану. Иначе никак, по-моему, иначе никак. Только вопрос, опять-таки, как скоординировать, я не знаю, там нашу деятельность, там кто нашими будет помощниками и так далее. Но я думаю, эти вопросы мы уже практически час, да, разговариваем, мы обсудим, может быть, на нашем канале, может быть, у вас на канале, если как бы позовешь в будущем. В принципе, я думаю, не будем наших зрителей, да, перегружать. Спасибо огромное, что Руслан откликнулся на наше приглашение. Для нас это и большая честь, и очень приятно было с тобой поговорить. Мы все, как члены Совета Татар, мы мира, Совета Татар мира, мы за координацию, за дружбу, за сотрудничество. Я считаю, что наши общие цели, они едины, и никакие русские либералы, либо путинисты не имеют ни возможности, ни права вбивать распри и клин между нами. Я так считаю, Руслан. Спасибо. Да, я в завершение хочу сказать, что я очень рад, что появился сейчас вот такой орган, такое представительство, как Татар Шурасы, Татары мира, Совет Татар мира. Очень рад, что там молодые, активные, умные татары. Я всегда татар уважал и уважаю. И я знаю, что в начале 20 века это была самая умная, самая такая активная нация, даже среди всех тюркских народов, но, может быть, там наравне только турки были тогда. И то, что сейчас в какое положение оказался татарский народ, это показатель того, что вот именно Россия все это сделала с нами, и с вами, и с нами. Поэтому, конечно же, татары достойны будущего, более лучшего, конечно же, независимость, восстановление своего государства. И мы, башкиры, как раньше жили с Волжской Булгарией вместе дружно и с Казанским ханством вместе дружно, и так мы в будущем будем жить как независимый Башкортостан, независимый Татарстан, я думаю, вместе. И сейчас нам нужно вместе работать именно над обретением наших независимостей. Согласен полностью. Зур Рахмат, Руслан. Абсолютно все верно. Спасибо за пожелание. До встречи. Сау бол. Сау бол.